чего Виталий кидай? По-моему, самое время. Миша, готовься. Подожди. Все, все готовы? Погоди. Да ну что такое? Да, Виталя, что ты творишь? Я фокус не настроила. Я свистнул. А ты свистнул рано и быстро. И, кстати, сам ему сказал. Так, давай еще раз. Все готовы? Нет. Да. Нет, подожди. Сейчас, подожди. Да. Сейчас. Раз, два. Да же Леша рука. Кстати, знаешь что? Когда костер большой, он сгорает быстро, и поэтому плохо, быстро пропадает свет. Когда костер небольшой, он дольше горит. Опа, подгон. Держи. По кругу идет, ей лучше смириться. На борту девица, когда те утопиться. На прогулке по-дорски встречая ее водиться. Но не пугайся, дьяволу морскому отдайся. То не тело, дай ему время, если кошмары в Москве. Сейчас люди без волос на ногах останутся, ты что делаешь? Всякий заход и безумие владимый.